очередные будни сервису Сергеевича. Приехал Volvo XC90 с двигателем V8 от Yamaha. Цель – переуплотнение клапанных крышек, для переуплотнения которых необходимо располовинить коллектор и снять его нижнюю половинку. А теперь внимание. Ценник на запчасти что-то в районе, сейчас я напишу сколько точно, что-то в районе 60 тысяч. Чего, блядь? Работа около 7 тысяч. Для выполнения которой необходимо отодвинуть ГУР в сторонку, потому что там болтяра мешается, снять, соответственно, приводной ремень, снять коллектора, снять катушки и поменять на них прокладки. Почему такой ценник? Да потому что, насколько мне известно, этот мотор ставился только в Volvo, и только оригинальные прокладки существуют, которые стоят от нихуя себе, да ебать того рот. И, собственно говоря, вот они. Вот этот шланг первый. Вот это там две прокладки клапанной крышки, две прокладки впускного коллектора нижние и две прокладки впускного коллектора верхние. И вот они как раз таки стоят существенно много. Volvo.